Эй, чувак, ты что здесь забыл? Норман Джейден, ФБР. Можем поговорить? А? Я ищу владельца голубой Chevrolet Malibu 8. Мне плевать, как она сюда попала. Украл ты ее или нет. Я хочу знать, кто ее купил. Прости уж, не запомнил. Башка дырявая, ничего не помню. Попробую освежить твою память. Если выяснится, что ты продал машину человеку в розыск, ты проведешь за решеткой полжизни, малыш. Решил на понт меня взять, сосуд. Не видел я тачки. Иди. Кровь. Здесь-то она откуда взялась? Та же модель шин, что и у машины убийцы. Неужели он был здесь? Размер 42. Это кто-то из клиентов. Отпечатки пальцев, скорее всего, принадлежат Джеку. Размер 45. Видимо, это размер Джека. Это не та машина, которую я ищу. Запись. В гараже имеются следы пыльцы орхидеи. Следы голубой краски, те же отпечатки шин, вне всяких сомнений. Машина убийцы была здесь.
Чтобы заткнуть его, болтливый рот. Руки вверх, Ко. Мне некогда с тобой в игрушки играть. Заведу тебя подальше, ты прикончу. Ну-ка, живо выкладывай, кому ты продал машину! Как ты, козел вонючий! Ты мне нос сломал, гад! Я тебе башку продырявлю! Колись! И быстро! Не пугай, страшный злобный коп! Пороху не хватит! Я стреляю, Джек! На тот свет захотелось? Да ладно тебе. По глазам вижу, что слабо. Арестуешь? Фейерверки любишь, Джек? Топливные цистерны взлетят на воздух на счет раз. Черт, не смей поджигать бензин! Мы скажем, это случайность. Точнее, я скажу, что это случайность, поскольку ты замолчишь навсегда, верно, Джек? Ух ты, долбаный ублюдок, совсем спятил, чмо! Я не знаю, кто этот тип. Он хотел избавиться от машины и получить, типа, новенькую. Платил налом. Чему лишние вопросы? Просил сообщить парню по имени Пако из Голубой Лагуны, что все готово. Больше нечего сказать. Мы продолжим разговор в участке. Вы арестованы. Вы имеете право хранить молчание. Черт, как не кстати. Все, что вы скажете, может быть... Да у тебя проблемы, чувак. Черт, нариков теперь берут в ФБР, да? Боже, храни Америку. Я помогу тебе зависать с колесами, солдат. И навсегда. Второй пистолет лежит в бардачке. Черт, на этот раз мне конец.